Plastic or paper? Такой вопрос меня встречал на кассе каждого магазина в чудесном городе Колорадо-Спрингс, где я училась по программе обмена в колледже еще в далеком 91 году. Теперь этот вопрос добрался и до наших широт. Ведь мы тоже стали осознанными, хотим быть экологичными, вести себя правильно и наносить как можно меньше вреда окружающей среде. Так пластиковая бутылка или стеклянная? Сушка для рук или полотенце? Как правило, если мы не ограничены другими факторами, например, стоимостью, то мы честно выбираем то, что кажется нам более экологичным. Но насколько точны наши знания? На самом деле, более или менее точный ответ на вопрос, что же экологичнее, мы можем получить только используя методику анализа жизненного цикла. Сегодня видео как раз об этом. Для тех, кто еще со мной не знаком, меня зовут Ратнер Светлана Валерьевна, я доктор экономических наук, преподаватель и ученый. В своих лекциях пытаюсь рассказать просто о сложном. Итак, что же такое анализ жизненного цикла продукции? Во-первых, я хочу сразу сказать, что этот термин сегодня я буду употреблять в том смысле, который непривычен для большинства экономистов. Ведь в экономике мы часто говорим о жизненном цикле товара, как о кривой зависимости объемов продаж от степени новизны товара. В той же терминологии, с которой я собираюсь вас сегодня познакомить, жизненный цикл продукции – это вся цепочка операций, необходимая для того, чтобы произвести тот продукт, который вы удержите в руках, от добычи исходного сырья до доставки продукции потребителю, то есть вам. А в более широком понимании плюс к этому еще и цепочка операций по утилизации продукции после использования. Например, жизненный цикл одежды, который мы носим, начинается с выращивания хлопка или льна, или производства полиэстера. Затем следуют операции по производству ткани, ее окрашиванию, шитью продукции, маркировке ее различными этикетками, транспортировке, упаковке, доставке в магазин, использованию и, наконец, переработке или утилизации. Только учитывая каждую из этих операций и ее воздействие на окружающую среду, мы можем реально определить, насколько тот или иной продукт является экологичным. Формальное определение жизненного цикла продукции мы можем найти в стандартах Международной организации по стандартизации ИСО в серии экологического менеджмента 14 тысяч, а именно в стандарте 14040. Под жизненным циклом продукции стандарт предлагает нам понимать последовательные или взаимосвязи стадий продукционной системы от приобретения сырья или разработки природных ресурсов до утилизации продукции. С этим связаны еще два термина – оценка жизненного цикла и оценка воздействия жизненного цикла. Первое – это сбор данных и оценка входных и выходных потоков продукционной системы на всех стадиях жизненного цикла. Как входные потоки мы, как правило, рассматриваем потоки энергии и материалов, а как выходные – потоки полезной продукции, потоки побочной продукции и выбросы различного рода. Под оценкой воздействия жизненного цикла мы уже понимаем определение и оценку величины и значимости всех возможных воздействий на окружающую среду. То есть оценка жизненного цикла состоит из качественной оценки выделения различных потоков и количественной оценки, каков их объем, вес или какие-то другие количественные характеристики. Сразу отмечу, что методология анализа жизненного цикла продукции является сравнительно новой, а для русскоязычного сегмента литературы по менеджменту, так и вообще какой-то диковинкой. Большинство исследователей, занимающихся в России анализом жизненного цикла продукции, являются специалистами либо в области биологии, либо в области экологии. И это не очень здоровая ситуация, так как в современном менеджменте методология анализа жизненного цикла уже давно завоевала очень видные позиции, в чем вы можете убедиться самостоятельно, прочитав материалы ООН по менеджменту жизненного цикла, которые я привожу в описании. Первые попытки провести анализ жизненного цикла на практике связаны с компанией Coca-Cola. Еще в 60-х годах прошлого века она провела серию исследований при поддержке Института Среднего Запада, находя ответ на вопрос, какая же упаковка лучше – стальные или алюминиевые банки, пластиковые бутылки, стеклянные бутылки или одноразовые контейнеры. Coca-Cola проанализировала все аспекты, включая материальные затраты, энергию, воздействие на окружающую среду и опубликовала эти исследования.
В Европе похожие исследования проводились в Англии, Германии и Швеции в 70-е годы. В 80-х и 90-х годах начался бум исследований в этой области и бум публикаций. В них в основном делался акцент на сравнении одноразовой и многоразовой продукции с учетом всех экологических воздействий. В 1991 году была организована первая научная конференция по этой тематике под эгидой общества по токсикологии и химии. И на ней было принято решение разработать стандарт, который, собственно говоря, ISO 14040 был опубликован в 1997 году. Кроме того, началась работа по разработке различных баз данных, которые могли бы предоставлять данные для анализа. Итак, первое и наиболее важное применение методологии анализа жизненного цикла мы связываем с тем, что пытаемся понять все возможные варианты построения продукционной системы с экологической точки зрения и выбрать оптимальный, то есть тот, который позволяет свести суммарное негативное воздействие всей цепочки производства и потребления и утилизации продукта к минимуму. Например, на этом слайде вы видите схему исследования по сравнению воздействия двух типов автомобилей – электромобилей и автомобилей с водородными топливными элементами. Как видите, здесь учитываются даже такие отдаленные от непосредственной эксплуатации автомобиля этапы, как производство самого топлива, водорода либо электричества. Оптимизация продукционных систем по критерию минимального экологического воздействия по всему жизненному циклу называется экодизайном и сегодня является топовой тематикой исследований в Европе, США и Китае, то есть в тех странах, которые активно продвигают концепцию циркулярной экономики на государственном уровне. Ну, следует признать, что анализ жизненного цикла продукции является очень непростым занятием. Начинается он с построения полной карты технологического процесса производства продукции. На данном слайде и на следующем приведена карта производства сыра. Все процессы детализированы, с каждым процессом ассоциированы потоки сырья, материалов и энергии, потоки промежуточной продукции и потоки вредных отходов. Кстати, должна заметить, что эта схема сделана одной из моих студенток в рамках дипломной работы, что свидетельствует о том, что методология анализа жизненного цикла хоть и сложна, но вполне под силу даже специалисту начального уровня. Хочу привлечь ваше внимание еще к тому факту, что вот на данной схеме вы видите только процесс производства от начала производства сыра до получения готовой продукции. Мы не видим здесь ни процесса добычи сырого молока, ни процесса утилизации неиспользованных остатков продукции. Почему так? Дело в том, что существует несколько моделей анализа жизненного цикла, которые различаются между собой количеством рассматриваемых операций или, если можно так сказать, длиной продуктовой цепочки. Ну, вот на данном слайде как раз представлены такие модели. На сегодняшний день в литературе известны варианты модель от колыбели до ворот, cradle to gate, то есть добычи сырья до выпуска продукции из ворот фабрики. Модель от колыбели до могилы, cradle to grave, от добычи сырья до утилизации использованной продукции. Модель от колыбели до колыбели, cradle to cradle, от добычи сырья до переработки продукции и возвращения вторичных материалов в продукционную систему. Понятно, что чем больше этапов жизненного цикла, тем сложнее, но и ценнее становится исследование. Кроме того, выделяют несколько специфических моделей, которые характерны для транспортных средств. Дело в том, что для транспортных средств мы должны одновременно анализировать цепочку производства самого транспортного средства, то есть автомобиля, самолета, корабля, и цепочку производства топлива для этого транспортного средства. Поэтому существуют модели от источника до бака, то есть от добычи сырья до момента заправки транспортного средства, и от источника до колес, то есть от добычи сырья до момента совершения полезной работы, то есть перевозки груза или пассажиров. Полный алгоритм проведения анализа жизненного цикла состоит из четырех основных этапов. На первом этапе определяются границы продукционной системы, то есть что мы будем включать в анализ, какие производственные операции, а что не будем.
И определяется единичный продукт, для которого мы будем рассчитывать все негативные экологические воздействия. Например, если мы говорим о производстве сыра, то единичным продуктом может быть головка сыра, может быть упаковка сыра или может быть килограмм. Если мы говорим о производстве электроэнергии, то, как правило, единичный продукт – это киловатт-час. Если мы говорим о перевозках, то это может быть пассажира-километр или тонна-километр. На втором этапе осуществляется сбор данных о входах и выходах, то есть именно здесь нужны технологические карты, матрицы расхода сырья и материалов, также таблицы выбросов. На третьем этапе осуществляется оценка воздействия по экологическим категориям, то есть все негативные экологические эффекты, они раскладываются по своим типам, в чем именно и как именно они негативно влияют на окружающую среду. Здесь, конечно, требуется серьезное участие экологов, но на практике частью пользуются уже готовыми оценками. И на четвертом этапе осуществляется интерпретация результатов, то есть делаются выводы, описываются ограничения и предположения, в которых эти выводы были получены, и выдаются какие-то рекомендации. Что касается категории воздействия на окружающую среду, что чаще всего включают следующие: изменение климата, эвтрофикация, это насыщение водоемов биогенными элементами, ну или, проще говоря, цветение, истощение водных ресурсов, в том числе истощение ресурсов, в том числе водных, землепользование, окисление, то есть ухудшение минерального состава почвы, истончение озонового слоя, экотоксичность для окружающей среды и человека и ионизирующее излучение. На сегодняшний день для того, чтобы провести исследование по анализу жизненного цикла, лучше всего пользоваться уже имеющимися собранными данными. И наилучший ресурс – это база данных «Экоинвент». Она собирается по принципу краудсорсинга, то есть наполняется различными специалистами, проводящими исследования на своих предприятиях. Потом данные подтверждаются другими специалистами, и в базе таким образом остаются средневзвешенные значения. На настоящий момент база состоит более из 18 тысяч наборов данных о жизненном цикле продуктов из различных секторов экономики: сельское хозяйство, строительство, производство химикатов, пластмасса, энергетика, лесное хозяйство и так далее. База ежегодно обновляется, раскрывают еще и информацию о методологии их оценки. Для учебных заведений пользование базой бесплатное, но надо запросить доступ. Я получила свой доступ для университета еще в 2015 году и с тех пор ни разу не обновляла. Честно говоря, пора бы обновить доступ, но в нынешней ситуации я опасаюсь, что университету из России его могут вообще закрыть. Поэтому пользуюсь немного устаревшей версией и покажу вам сегодня немножко более устаревшую версию. Но если вы не из России, то смело пишите по адресам, которые указаны на сайте. Вам пришлют и логин, и пароль. Все это на корпоративную почту, и вы сможете ею пользоваться на бесплатной основе. Итак, когда вы заходите по своему логину и паролю в базу, то первым делом перед вами появляется поисковая строка, в которой вы можете написать название интересующего вас продукта. Например, вот здесь я внесла продукт электроэнергия. По моему запросу найдено 592 записи. Каждая из них соответствует определенному способу генерации электричества, и начинается список с генерации электроэнергии из биомассы когенерационным способом, то есть когда одновременно генерируется тепло и электричество. Если вас интересовал именно этот вариант, то значит вы нашли свою запись. Еще обратите внимание, что здесь все данные будут указаны для Швейцарии, так как мы видим аббревиатуру CH. Если вас интересует какой-то другой регион мира, то нужно пролистать найденные записи и найти запись с нужной географической локации. Здесь же вы видите еще и единичный продукт киловатт-час электроэнергии. Теперь вы можете посмотреть результаты анализа жизненного цикла, качественного анализа и результаты оценки анализа воздействия, то есть количественного анализа. Количественный анализ LCA, когда мы нажимаем, мы видим вот такие записи. Здесь подробно описывается единичный продукт и откуда
откуда были собраны данные, с какого предприятия. Все предположения, в которых эти данные были собраны, достаточно подробно. Вы можете все это прочитать. Годы, когда собирались данные. Далее указывается источник, где эти данные были первый раз опубликованы. Указывается количество людей, которые эти данные подтвердило. И указываются имена людей, которые эти данные занесли. Давайте посмотрим количественный анализ LCEA. Нажимаем на данную кнопку на нашей поисковой строке и сначала получаем очень похожую информацию, то же самое, что в качественном анализе. Но пролистывая вниз, мы находим уже таблицу, где представлены количественные характеристики по расчету соответствия с определенными методиками. CML 2001, EDIP, EDIP 2003. Дальше у нас есть методика Impact, методика EPSCC, методика кумулятивный расход энергии и некоторые другие методики, например, экоиндикатор 99 и экологический след. Давайте посмотрим методику CML 2001. Она дает нам показатели прямо в физических единицах. Допустим, потенциал окисления мы видим измеряется в эквиваленте килограммов оксида серы. Если мы возьмем климатические изменения, они здесь есть в разных вариантах по разной длительности и измерены в эквивалентах килограммов СО2. Потенциал эвтрофикации измеряется в эквиваленте выбросов килограмма оксида азота или оксида фосфора. Экотоксичность измеряется в эквиваленте дихлорбензола и так далее. Давайте посмотрим для примера другую методику, скажем, методику экоиндикатор 99. Здесь гораздо меньше категорий воздействия указано, и все они измерены в поинтах, то есть в некоторых баллах. Для определенных исследований этого бывает достаточно. Давайте посмотрим кумулятивный расход энергии. Видим здесь физические единицы. На этом слайде вы видите сравнение всех методов оценки воздействия жизненного цикла, которые представлены в EcoInvent. Методика CML 2001 является максимально обширной и дает наиболее точные результаты. Хотя в некоторых случаях, в принципе, достаточно и более простых методик. Помимо анализа жизненного цикла, существуют еще и другие подходы, которые позволяют отслеживать негативное воздействие продукционных систем на окружающую среду. Вот они представлены на слайде. Это оценка экологического воздействия, оценка экологических рисков и анализ потоков материалов. В той или иной мере они нацелены на решение той же самой задачи управления жизненным циклом продукции, но с разной степенью детализации. Итак, подводя итог всей вышеизложенной информации, мы можем сказать о том, что ОЖЦ– это основной современный инструмент устойчивого или, как мы говорим, экологического менеджмента, сфокусированный на оценке именно экологического воздействия. Результаты его могут быть использованы в проектировании продукционных систем, то есть в экодизайне, а также имеют и самостоятельную ценность. Однако у этой методологии, конечно, есть свои недостатки. Во-первых, она плохо учитывает экономические факторы. Мы пока нигде не говорили о том, чтобы анализ включал хоть какие-то стоимостные характеристики. Ну и второй момент– это недостаток доступных данных. Последний недостаток частично преодолевается в процессе наполнения таких баз, как EcoInvent, и разработки специализированного программного обеспечения, который позволяет самостоятельно собирать и рассчитывать данные. А вот первый недостаток, в принципе, уже частично преодолен за счет разработки дополняющих методологий. На сегодняшний день уже известно несколько модификаций методологии анализа жизненного цикла продукции. Если мы назовем такой традиционный анализ жизненного цикла экологическим, то помимо него сегодня мы можем выделить еще анализ стоимости жизненного цикла и анализ социального жизненного цикла. Ну, анализ стоимости– это понятно. Это анализ всех стоимостных параметров, то есть учет всех затрат, которые будут понесены в течение срока службы продукты, работа или услуги. То есть это и цена покупки, и все связанные с ней расходы, допустим, доставка, установка, страховка и так далее. Эксплуатационные расходы,
расходы, включая использование энергии, топлива, воды, запасных частей, техническое обслуживание и также расходы на утилизацию. А вот оценка социального жизненного цикла– это что-то новенькое. Это инструмент, который используется для оценки потенциальных положительных или отрицательных последствий продукта на протяжении всего жизненного цикла в социальном аспекте. Это и влияние на рабочие места, сокращение или добавление этих рабочих мест, влияние на здоровье работника, на безопасность общества, например, развитие теневой экономики, криминальной экономики и так далее. Все эти варианты анализа жизненного цикла сегодня объединяют единой конвой и называют оценкой устойчивости жизненного цикла. Устойчивости именно в смысле sustainability, когда этот термин мы используем в таком варианте. Итак, вы видите, что буквально на наших глазах зарождается новый тип менеджмента, менеджмент жизненного цикла. Причем это не мое определение, это определение, которое активно использует ООН в рамках реализации своей экологической программы. Согласно данному источнику, управление жизненным циклом, то есть LCM, это подход, который применяет на практике инструменты и методологии, включенные в канву мышления жизненного цикла. То есть это система управления продукцией, которая помогает предприятиям минимизировать экологическое и социальное бремя, связанное с их продуктом или портфелем продуктов на протяжении всего жизненного цикла и таким образом успешно встроиться в процессы развития циркулярной экономики. Интеграция LCM в операции предприятия в принципе аналогична интеграции стандартов ISO 9000, то есть управление качеством, 14000 управление экологическими аспектами, в том смысле, что она поддерживает циклический подход, планирует, делает, проверяет, действует и тем самым обеспечивает основу для постоянного улучшения. Думаю, довольно скоро мы увидим появление новой серии стандартов ISO, связанных именно с управлением жизненным циклом продукции. И в завершение, как вишенка на торте, ответ на вопрос, что же экологичнее, пластик или бумага? Между прочим, если посчитать по полному жизненному циклу от колыбели до колыбели, то пластик получается экологичным. Вот такая вот история. Если это видео было полезным, поделитесь им с теми, кто изучает менеджмент, и давайте распространять настоящие научные знания вместе.